12 серпня у Слов'янській загальноосвітній школі номер 16 розпочалися відновлювальні роботи, що здійснює перший загін спеціальної служби транспорту міста Львів. На даному етапі підготовчі роботи вже почали працювати по відновленню вказаних нам об'єктів. Об'єкти 4, це три школи, шоста школа, 16 школа, 10 школа і дитячий садок номер 30 Сонечко. От. На даному етапі ну, починаємо відновлювати фасади, починаємо всередині відновлювати, де осколками були приміщення, побита щекатурка, побиті вікна, міняти вікна, ну, приводити об'єкти до відповідності, тому що 1 вересня діти йдуть в школу. У закладі освіти були пошкоджені опалювальні труби та покрівля. Котельна постраждала від осколків, а більш ніж 60 склопакетів пакетів потребують заміни. В начальной школе в пристройке выбиты практически все окна и очень многие стеклопакеты не подлежат. Необходимо менять не просто стеклопакет, но и само окно. Потому что осколками перебит пластик, выбиты полностью откосы, двери побиты, крыша серьезно пострадала. Само здание ну, оно вот значительно пострадало, здание пристройки, в которой находится начальная школа. Где примещение, Кибиш, пострадавший, я примещение. Ну, скажем так, їх, їх не зачепило. Ну, в загальному багато побитих вікон, побита щекатурка. Ну такі, ну робити є, що допомогти є чим. Тим не менш, всі роботи планують виконати до 1 вересня, і більш ніж 450 учнів зможуть сісти за парти в оновленій школі. Огромна благодаря з первого очередь Олександру Вікторовичу Зубареву, який знаходить... Прилагают неимоверные усилия для того, чтобы находились спонсоры, для того, чтобы находились те люди и организации, которые бы помогли, сделали все это. Потому что 1 сентября нам нужно приступить к занятиям и это произойдет в любом случае. Поэтому Александру Викторовичу огромная благодарность. Также вот сейчас здесь работает первый сводный отряд транспортной спецслужбы города Львова. Хотелось бы сказать огромную благодарность командиру этого отряда Руденко Геннадию Анатольевичу, который приехал с огромным желанием сделать из нашей школы замечательное, великолепное, современное, красивое здание, облагородить его, двор, собственно, восстановить все, что пострадало, и сделать так, чтобы деткам было здесь уютно, комфортно заниматься с 1 сентября. Благодарность Шаповалову Игорю Викторовичу Славянский супс» за помощь в организации восстановления школы и благотворительному фонду «Крылья славы». 1 сентября школа обязательно будет запущена, школа будет обновленная, школа будет сделана так, чтобы деткам было здесь комфортно, уютно и интересно учиться.